Здравствуйте! Доброе утро! С вами снова я, Яна, и это Кальпы. Сегодня мы представим вашему вниманию новый жилой комплекс класса люкс на побережье Коста-Бланка в шаговой доступности от пляжа. А прежде чем мы начнем смотреть наши шикарные апартаменты, подпишись на наш канал и не пропускай новые выпуски, ведь дальше будет все самое лучшее. По всему периметру жилого комплекса имеется круглосуточное видеонаблюдение, большой бассейн типа Infinity. Дом 17 этажей, 21 апартамент. У каждого апартамента имеется парковочное место, кладовая. Начнем смотреть? Пройдемте. Апартаменты 120 квадратных метров. Имеют 4 комнаты. Во всех комнатах встроенные шкафы. Во всей квартире теплый пол. Система кондиционирования Samsung. Система «Умный дом». Обзор квартиры мы начнем с гостиной. Гостиная у нас совмещена с кухней и с обеденной зоной. Очень просторная, очень светлая за счет панорамных окон. Выход на террасу. А вид вы видите сами. Кухня оборудована всей необходимой техникой фирмы Miele, а также имеет очень удобную кладовую для хранения. А если вам захотелось позавтракать либо пообедать на открытом воздухе, пожалуйста, выход на террасу, где вы можете прекрасно провести время. В спальнях у нас также имеются панорамные окна с замечательным видом, встроенные шкафы, ванная комната и система кондиционирования, которую можно регулировать в каждой комнате. Я думаю, кабинеты есть во многих апартаментах и во многих домах, но я не уверена, что у всех кабинетов имеется вот такой вот вид. Мастер-спальня также имеет ванную комнату, встроенные шкафы, теплый пол, систему кондиционирования Samsung. Обзор наших апартаментов подошел к концу. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал, не пропускайте новые выпуски. А если у вас есть вопросы, пишите нам.